Леночка, поздравляем тебя с днем совершеннолетия. Желаем здоровья и чтобы желания совпадали с возможностями. У нас с тобой столько всегда желаний, оптимистичным, и нам бы ездить, встречаться, разговаривать. Ну, не всегда такая возможность есть. В чем мне эта речь-то? Говори теперь да. Ты. Что же это самое? Молодуха, понимаешь? 85 лет, что такое? Ладно, тебе мы поздравляем. Да. За нас там, то есть выпейте тоже. Да. Да. Ответная речь должна быть. Все, хорошо, спасибо. Давай. Привет из Тувы! Совсем недавно, но в прошлом веке, по этому мосту молодая семья Хинкис ехала в город Кызыл Тувинской автономной республики. Первое место проживания не осталось, потому что оно находилось прямо в центре Азии, где сливаются два Енисея, малый Кайхем и большой Вехем. На этом месте теперь построена красивая, ассамблея конструкции, центр, прямо и называется центр Азии. Но мы можем спуститься к Енисею, посмотреть, где сливаются две реки и где молодая мама полоскала когда-то белье. Здание кинотеатра Нейра и это здание МВД, карьерная лестница Инны Ивановны Хинкис. Бывший театр, теперь филармония, где работают симфонический оркестр Виктора Тока и государственный духовой оркестр имени Халилова. Мы подошли к Кызыльскому колледжу искусства, куда когда-то папа Витя ходил и получал образование. Черкалова. Этот композитор для нас известен. Памятник Тока Халва Курякович, а там за ним новый театр. Музыкально-драматический.
Твою мудрость ничем не измерить, опыт жизненный не перенять. Поздравляем тебя с юбилеем, дата веская, 85. Много ты на веку повидала, и немало еще впереди. Пожелаем, чтоб не увидала, то 100 лет продолжало цвести. Поздравляем с юбилеем! С города Красноярска. Сегодня мы хотим поздравить с днем рождения нашу дорогую Инну. Слово родной сестре Любовь Ивановне. В день ангелов забудем все печали. И солнце пусть нам светит, прям тебе светит прям с утра. Желаю счастья и здоровья. Желаю крепости и сил. И чтобы каждый день тебе в обычной жизни одну удачу в день приносил. Извини, ура! Пожалуйста. С юбилеем, дорогая сестра. Дорогая наша Инна, от себя хочу сказать, пожелать тебе, оставайся всегда такой же светлой, веселой, доброжелательной, компанейской, молодой, задорной. Дари всем всегда улыбки. С днем рождения и привет от всех нас. Надеюсь, что закончится вся эта пандемия и в конце концов мы встретимся. Или у вас, или у нас. Там уже будет видно все. Всех обнимаем, целуем, любим, да. Передаем привет. Все, пока-пока-пока. Здравствуйте, Инна, с днем рождения вас. Мы вас поздравляем, желаем вам счастья и здоровья. Всего наилучшего, лучшего. Денег, любви, здоровья. Дорогая, любимая, единственная бабушка, с днем рождения. Спасибо тебе за любовь, за ласку, за все, что ты для нас делала. Я нашла фотографию с 8 класса, когда выпускалась, и ты всегда была рядом. Твоя забота никогда не забудется. Очень приятно и желаю всего наилучшего. С днем рождения, Инна! Мы хотим, чтобы все у тебя было хорошо, и мы тебя любим, и чтобы ты жила очень долго-долго. Спасибо за блинчинки. Надя, привет! Мы тут из Флориды к вам. Мы хотим поздравить Иночку с днем рождения. Роднулечка наша, поздравляем. Женя тут хочет тебе что-то сказать. Лапуленька, у женщины нет возраста. И все об этом знают. Сегодня с юбилеем вас гости поздравляют. А что за юбилей, останется пусть тайной. Вы так очаровательны, добры необычайно. Я вам желаю счастья, здоровья, долгих лет. Не раскрывайте никому свой маленький секрет. Какой секрет? А сколько вам на самом деле лет? Все правильно, не раскрывайте секрет, потому что всю жизнь ты выглядишь очаровательной, молодой женщиной. Поняла? Мы тебя целуем. Еще раз здоровья и счастья. Счастья, чего хочется и побольше. И побольше. Целуем вас, ребята. Пока. И будьте здоровы всем. Будьте здоровы всем. Дорогая наша бабушка Инна, от всей души мы поздравляем вас с вашим юбилеем. И желаю вам долгих-долгих лет жизни, как можно больше радовать нас и быть такой же веселой, счастливой. И мы вас очень-очень любим. Правда. Поздравляем вас. Поздравляем. С днем рождения, да, бабушка. С днем рождения, бабушка. Ура! Дорогая Инночка, дорогая мама Инна, любимая бабушка Инна, я тебя поздравляю с днем рождения. У нас в семье уже существует среди девочек такая традиция, что цифры в дате своего дня рождения мы меняем местами. Так что тебе сегодня всего лишь 58 лет. И все еще впереди. Этот день напоминает о том, что жизнь прекрасная штука. И надо никогда не забывать об этом. Желаю тебе сегодня испытать самые приятные эмоции. Радоваться бесконечной красоте жизни. И, мамочка, милая, я тебя благодарю, благодарю за себя. Я тебя очень люблю. Я знаю, что ты любишь, когда я танцую. Теперь для тебя. Thank you.
пожелание тебе. Дорогая Инна Ивановна, от всей души поздравляем вас с днем рождения и желаем вам здоровья, радости, счастья. Оставаться всегда такой же энергичной, молодой, веселой на долгие-долгие годы. Замечательного вам праздника! Здравствуйте, наша дорогая Инна Ивановна! Эки алтыновай, Инна Ивановна! Ча аджербас! Привет из Северной Венеции шлем мы, самое что ни на есть, акдауракцы от ленинградцы. В такой замечательный день разрешите поздравить вас. Желаем вам счастья, любви и доброго, самого доброго здоровьица. Вы наша главная драгоценность в ожерелье всех тувинцев мира. Мы очень любим вас и ждем вас в Санкт-Петербурге. Будьте здоровы! Дорогая Инна, наша любимая, самая красивая мамочка в мире, самая добрая, самая надежная, самая удивительная, простая в общении и такая красивая. Я другого слова нет. С днем рождения. Мы вас очень любим. И с большой радостью присоединяемся к вашей семье. И поздравляем вас от души. Живите долго нам на радость. Потому что такие люди, как вы, они украшают нашу жизнь. Любим вас очень сильно. Всего вам доброго. Тетя Инна, дорогая, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю всего самого доброго. Воспоминания о моем детстве связаны с тобой и со всей вашей семьей. Желаю вам всего самого хорошего, исполнения желаний. Пусть все сбудется, и мы еще встретимся обязательно в Туве. Ура! Дорогая наша Инна Ивановна, поздравляем тебя с юбилеем. Желаем тебе здоровья и долгих лет жизни. Мы тебя любим и ждем в гости. Я присоединяюсь к поздравлению Сергея. Я помню вас веселой, оптимисткой. Чтобы такой оставалось. Давай, Таня, ты. Инна Ивановна, дорогая вы наша, вот мы здесь, старшее поколение семьи Жуковых, собрались на даче, чтобы поздравить вас с вашим замечательным юбилеем. И как это отводится в торжественных случаях, позвольте мне от всех нас зачитать вам поздравительный адрес. Уважаемая, всеми любимая Инна Ивановна, 85 чудесный праздник, полный самых светлых, теплых слов. В них забота наша и участие, искренняя нежность и любовь. Жизнь добра так много подарила, есть за что сказать спасибо ей. Мы желаем радостных, счастливых, безмятежных и приятных дней. Целуем тебя, дорогая наша. А теперь позволь спеть мне куплет одного романса. В глазах твоих родных заметная усталость, а на висках твоих осенняя роса. Но только ты не верь, что к нам подкралась старость. Поверь, что в жизни есть такая полоса, и нисколько мы с тобой не постарели, только головы немного побелели, отметут и отшумят свое метели. Снова будет, будет, снова звон капелей.
юбилеем. Инна Ивановна, а это вот у нас такой урожай дачный. Мы бы вас с удовольствием угостили, да. Но не можем. Ждем гости. Приезжайте в гости, да. Пока-пока. Перешлем. Ну, давай. Инночка, дорогая, поздравляем тебя с днем рождения. Будь здорова и счастлива. Что тебе пожелать? Радости от твоих детей и внуков. Вот, годы у нас такие, что уже считать не надо. Главное, чтобы душа была молодая. Ну, поздравляем тебя. Проведи себе весело этот день. Да. Выпьем за твое здоровье. Да. Инночка, ну ты знаешь, что я, как ты, читать стихи наизусть не умею, поэтому не обессудь. Знаешь, Инка, я против грусти, ведь сегодня твой юбилей. Принимай, дорогая подружка, поздравления своих друзей. В поздравлениях бушует пусть радость, пусть сияют, искрятся глаза. Улыбайся, подружка родная, мимо пусть пронесется гроза. Пусть Мишаня, Гришаня с их семьями окружают заботой, теплом. Пусть всю жизнь твою будут открыты двери в твой замечательный дом. Ты нужна всем нам, добрая Инночка. Ты же любишь своих друзей. Пирожки и прочую выпечку все готова отдать для людей. Хоть звоним не часто друг другу, но не встречаемся, как раньше было, но ты наша родная подружка. Наше чувство к тебе не остыло. Мы желаем тебе долголетия. Наш наказ тебе долго жить. Пронесем дружбы дух сквозь столетия. Будем дружбой с тобой дорожить. Вот так. А теперь, Инуля, песня. Вот пришел юбилей, постучался в двери. Поздравления друзей принимай скорее. Долгий путь ты прошла, жизнь тебя любила. Ты пойми, это все не напрасно было. Поздравляем в твой юбилей, наполняй рюмашки скорей. Будем пить сегодня и петь, чтоб душе твоей молодеть. Мы тебе хотим пожелать не хандрить и не унывать. Любим мы и ценим тебя, юбилярша наша. Мы сегодня с тобой праздник твой отметим. И с рюмашкой в руке мы судьбе ответим. Ты храни, береги юбиляршу нашу. Мы целуем тебя, Женя и Наташа. Поздравляем в твой юбилей, наполняй рюмашки скорей. Будем пить сегодня и петь, чтоб в душе твоей молодеть. Мы тебе хотим пожелать не хандрить и не унывать. Любим мы и ценим тебя, юбилярша наша. Инночка, какие мы с тобой молодцы. Дожили, допели, дотанцевали,
досмеялись, додружились. Будем продолжать в том же духе, правда? Умница-то наша, мы тебя поздравляем. Мы тебе желаем всего самого хорошего, здоровья. И чтобы ты всегда была окружена своей чудесной семьей. Теплоты от них много и любви, чтоб ты получала всегда. Верно? Мы тебе желаем, чтобы в твоей жизни всегда была музыка, всегда была поэзия. Ведь ты это все так любишь, и это делает твою жизнь еще более счастливой. Мы тебя поздравляем, мы тебя любим. И хочу тебе сказать, Инночка, помни, что только 85... Баба, ягодка, опять. Окей? Это про нас с тобой, дорогая. Целуем, обнимаем. Мы с Петей. Будь счастлива. Дорогая Инночка, мы вас поздравляем всем нашим коллективом. Дачным, да. Дачным поселком. С вашим юбилеем, 85. Такая прекрасная дата. Вы замечательная женщина, прекрасная мама. Бабушка, и мы вам желаем только крепкого-крепкого здоровья, долголетия, чтобы вы радовали своим присутствием подольше своих внучат, детей и правнуков. С днем рождения! Я присоединяюсь к этим поздравлениям. Счастья, здоровья! Ура! Ура! Дорогая Инна, поздравляем тебя с твоим огромным праздником, день рождения. Мы тебя очень любим, уважаем. Я очень благодарна судьбе, что я вас встретила. Люблю, целую, здоровья, здоровья, здоровья. Привет тебе из Прибалтики. Дорогие друзья, сегодня мы хотим поздравить Инночку с днем рождения, пожелать ей много счастья, всего лучшего в этом мире, здоровья. Мы ее очень-очень любим и желаем ей всего самого лучшего. Также хотим поблагодарить Мишу и Аню за то, что они так хорошо за ней смотрят и так любят ее. Мы всем желаем всего самого лучшего, много здоровья. Надеемся встретить скоро всех вас и всего лучшего всем. Целуем вас крепко, Борис и Рита. Инночка, будь здорова, желаем тебе, опять же, еще раз, всего самого лучшего. Ты лучший друг, у тебя большое сердце. Я знаю, что на тебя всегда можно надеяться. И ты у нас считаешься как самый лучший друг, который мы каждый день почти о тебе говорим. Хорошего тебе дня рождения. Желаем всего лучшего. Many, many more. Инночка, дорогая, поздравляем тебя с днем рождения, с твоим юбилеем. Желаем здоровья и благополучия. И пусть в твоем доме всегда царят покой, уют и гармония. Желаем быть счастливой, радоваться жизни, наслаждаться каждой минутой, всегда иметь верных и надежных друзей. И оставайся всегда такой, как мы тебя знаем, молодой, веселый, добрый. И мы тебя все очень любим, и вся моя семья тебя поздравляет, и чтоб все у тебя было хорошо, и главное – здоровье. Увидимся! Пока. Дорогая Инночка, поздравляем тебя с юбилеем! Желаем крепкого здоровья! Желаем тебе счастья! Огромной любви и уважения близких и друзей! А еще желаем полный дом гостей, чтобы всегда твои гости были с тобой, чтобы они тоже были всегда радостны, которые получают, когда они получают от тебя хорошее настроение, хороший заряд бодрости и молодости. И все должно быть в жизни вот так вот весело и прекрасно, как мы видим это со стороны. Мы присоединяемся ко всем пожеланиям, которые ты услышишь, увидишь в этот замечательный день. И пусть все пожелания вернутся к тебе только радостью и счастьем. Мы тебя очень любим. Мы тебя очень любим. Целуем. Целуем. И будем ждать непременно встречи. Встреча, да-да-да, и за рюмочкой чая. С днем рождения! С днем рождения! Ура!
дорогая, любимая всеми нами. Вы для нас, Мишина, мама, но вы мама для очень многих из нас, потому что у вас великое материнское глубокое чувство собирать вокруг себя детей, и маленьких, и взрослых, и ваш оптимизм, ваша энергия, блестящий ум и память – просто прекрасный пример для нас, для всех. Поэтому живите долго, радуйте нас, потому что всегда, когда мы с вами встречаемся, в душе возникает чувство радости. Живите с этой радостью и радуйте нас еще долгие-долгие годы. Будьте здоровы, мы вас любим. Темно-зеленый изумруд для вас. Які менді, менді леер, свірни корун орди турмен. Здравствуйте, Инна Ивановна. 50 с лишним лет прошло, как мы уже знакомы. Как будто бы промелькнуло... Один миг. Миг один, да. Будь здорова. Пусть твои дети тоже будут здоровы и внуки. И самое главное, будь веселой и жизнерадостной. А если здоровье будет, то и будешь такой, как я сейчас сказал. Северный коруб орды турмен. Вот то, что я сейчас наговорил, это все означает. Привет тебе, Инна Ивановна, наш хаитовский, русско-тувинский, татаро-еврейский привет. Байрык, балжирлы, эки, кузадым. До свидания. Инна, поздравляем с юбилеем. Вспомни дни молодые. Мы веселые были, в дом культуры ходили, песни пели и дружили. Часто ездили на природу. Собиралось много народу. На костре ушицу варили и на прутиках диких уток полили. Было весело и здорово, и от счастья кружились головы. Ах, Тува, Акдувурак, город молодости нашей, нет тебя и милее, и краше. Город строили мы на морозе и ветре, и частица души там осталась, поверьте. Иночка, тебе здоровья, несекаемой энергии, задора, счастья, веселья. Мы тебя помним, любим, твои хаит. Выпиваем за тебя, поднимаем тост. Ура! Дорогая тетя Инна, поздравляю вас с вашим юбилеем, с днем рождения. Желаю вам крепкого-крепкого здоровья. Желаю, чтобы вы всегда оставались такой же, какой я вас помню. Вы были красивой, элегантной, хохотушкой, веселушкой, заводилой нашей компании, родительской я имею в виду. И оставайтесь же такой всегда, звездочкой, красивой, яркой. И от души я вам желаю здоровья, счастья, долгих лет. И пусть судьба дарит лишь радость, хранит ваш дом от всяких бед. Целую вас крепко-крепко и большой привет от всей моей семьи. С юбилеем, Инна! Ивановна! Ну, давайте. Здравствуй, наша дорогая Инночка! Горячо тебя поздравляем с юбилеем. Желаем тебе всего-всего хорошего, что ты сама прежде всего желаешь. Ну и мы тоже. Помним нашу Туву и Акдувурак. Помним твои жареные куропатки, которые добыл твой неугомонный Витя. Помним ваши посиделки. Инна, Галя, Рая. В то время как рыцари Витя, Дима и Леня резались преферансы. Помним твою работу на комбинате, где ты была вынуждена сосуществовать с Волковым, который тебя боялся по причине его непрофессионализма, и потому с комбината выживал. Помним, как ты в конце концов плюнула и перешла на другую работу. Переживаем за ваш отъезд в вынужденную миграцию. Это было для нас, для всех, потеря по сей день. Немножечко знаем о вашей жизни в Канаде. Ваш начальный бизнес с жареной колбасой на пляже, Викины эксклюзивные люстры, Мишина, начало карьеры с недвижимостью и так далее. Ждем тебя в Красноярске навстречу. В
будем очень рады и готовимся к этой встрече. Еще раз поздравляем, желаем счастья, здоровья и надеемся на скорую встречу. Мы тебя любим. Очень хорошо. Любим тебя. Все? Направо. Веселая, смешная, счастливая, родная, заботливая бабушка и мама для всех навсегда зовет нас в гости. Окружит всех заботой, пирожков всем нажарит и песенку споет, всегда зовет нас в гости. Окружит всех заботой, пирожков всем нажарит и песенку споет. Веселый характер, глаза всегда сверкают, и с легкостью проблемы все решают, когда нас так пожелают счастья, здоровья и удачи, и в России с любовью. Мы поздравляем вас, так пожелаем счастья, здоровья и удачи, и в России с любовью. Мы поздравляем вас с юбилеем! Ура! Здравствуйте, друзья! Ну вот и закончилось наше небольшое, а может быть большое видео. Вот сейчас, я сейчас говорю, я понятия не имею, что это за фильм, какой он получился. Я знаю, что участвовало очень много людей, но как он получится, какой он будет, длинный или короткий, я не знаю. Я просто знаю, что это последний номер, поскольку я это все затеял, я должен это все и обобщить. Я хочу вас всех поблагодарить за участие. Я знаю, что очень много талантливых людей, которые приняли участие, и очень многие не приняли. Сама идея этого фильма возникла только благодаря ковиду. Потому что всегда мы собирались, и когда мы собирались, мы как-то даже не думали о том, что очень много людей, которых мы вспоминаем, между прочим, очень часто, находятся на очень большом расстоянии, и мы мечтаем их увидеть. Да, они живут в Красноярске, они живут в Туве, они живут в Израиле, они живут в Прибалтике, но, к сожалению, мы их редко вспоминали. А вот сейчас вдруг возникла такая идея сделать вот этот небольшой или большой фильм, я не знаю. И я обратился к тем, кого я вспомнил, пусть простят меня те, кого я, может быть, забыл, потому что это все произошло буквально за несколько дней. Я хочу всех поблагодарить. От Дальнего Востока, Сибири, Москва, Ленинград, Прибалтика, Израиль. Это Флорида, это Чикаго, это Вашингтон, это, конечно же, Канада. Ну, опять-таки, простите, если кого-то забыл. Но я думаю, что традиция это хорошая. И мне хочется, чтобы... Вот на следующий мамин юбилей, вот этот состав замечательный, творческий, который сегодня здесь выступал, был в полном составе, а мы его еще и приумножим. Теперь мы будем знать, что так можно сделать, и это прекрасно получается. Большое-большое вам всем спасибо. Также я хочу поблагодарить моих друзей Игоря и Леночку Кацаных, которые любезно согласились помочь мне сделать это видео, связать это все между собой. И вот так вот оно получилось. Теперь... А маме, конечно же, надо сказать. Вы все говорили о ней много. И я, как сын, могу только одно сказать. Что когда-то один мудрый человек сказал, любить – это отдавать. Это ни в коем случае не получать. И вот я наблюдаю за своей мамой всю свою сознательную жизнь, скажем так, с 3-4 лет. Это человек, который всегда все всем отдает. От пирожков... до глубины своей души. Она вас всех искренне, искренне любит. Это шикарный, я думаю, сюрприз, если это вот все получится, что вот сейчас мы делаем. И она действительно вам все отдает. И вот я сейчас вижу, как, что такое любовь. Любовь – это когда ты отдаешь, а тебе это возвращается. Огромное вам всем спасибо за такое теплое отношение к моей маме. Я всегда считал, что у нас большая семья. Теперь я вижу, что у нас семья огромная, ее география безгранична. Будьте все здоровы и приезжайте в гости к нам. А теперь, ну, сами понимаете, мы не на центральном телевидении, у нас напитки настоящие. Дорогая мамочка, с днем рождения!
Дорогая Иночка, в этот светлый праздничный день мы бы хотели поздравить вас с вашим юбилеем. И сейчас мы с Мишей хотели бы исполнить эту песню еще раз. Она наша авторская песня. В этот раз мы немножечко подправили слова, подкорректировали, что называется, на злобу дня. Прислушайтесь к ним. Мы вас очень любим, мы вас очень ценим. Мы дорожим каждым днем, прожитым рядом с вами. И мы желаем вам всего самого доброго, а самое главное – здоровья богатырского. И подольше быть с нами, как можно дольше. Долгих-долгих вам лет жизни, счастливой и полноценной. Будьте здоровы, мы вас очень любим. Над землей крошкой зенит бирюза. Годы в обнимку за нашей спиной, словно росинки в предутренний зной. Не считайте годы мы, временный обман там за небосводами. Стелится туман, загляните внутрь себя, стройный, молодый, облако мечты клубя, девственные сны. Долго и длинно, ушка, посмотри, жизнью длинной окутан ответ. А что воздушно сквозь занавес свет, так простодушно желаю взлететь. Даже в зрелые года можно молодеть, никогда не унывать, танцевать и петь, оптимизмом заряжать, всех вокруг любя, быть примером для других, жить благодаря. Все ваши годы свернем мы в клубок, нашим присядку под кренделем пол. Вам установка все 120 лет. Ну а дальше, Иночка, будем посмотреть. Не считайте годы вы, временный обман там за небосводами. Стелится туман, загляните внутрь себя. Стройный, молодый, облако мечты клубя, девственные сны, даже в зрелые года можно молодеть, никогда не унывать, танцевать и петь, оптимизмом заряжать, всех вокруг любя, быть примером для других, жить. Ты свои года прожил не зря. С днем рождения! С днем рождения!